Да ты что, это ж какая, гигиеническая? Нет, она такая вещественная, но пахнет как цветок. Зачем пахнет как цветок? Ну это специальная помада, чтобы не трескались губы? Да. Мама тебе купила сегодня, потому что у тебя что? Потому что у тебя потрескались губы. Да? Да. А почему у тебя потрескались губы? Потому что я болею. Потому что ты их облизываешь Потому что я их облизываю. на улице, да? На улице, да. Показывай, как ты мажешь губки. Вот так вот, Даша, моя умница. Так, ну что, мы отвлеклись от темы. Что делаешь? Малая, ты что, папе губы накрасил? Да. Так, мы же хотели с тобой видеоэксперимент снимать. Побежали? Побежали. С кинетическим песком. Будем кинетический песок ложить в микроволновку, будем его греть на сковородке раскаленной и посмотрим, какая будет с ним реакция. Да? Да. Так, для начала мы возьмем, вот я приготовил специальное такое вот блюдечко. Насыпай туда песочек. Насыпай, только ручкой бери немножко, насыпай для эксперимента. Ну и все, наверное, хватит. Хватит. Так, смотри, Дашка, я такой ее пирамидкой собрал. Ну, посмотрим, так будет интереснее за реакцией понаблюдать. Открывай давай микроволновку нам. Я там специально подставил коробочку для того, чтобы стояла напротив прямо лучей. Напротив вот отсюда, с этой металлической пластины, сами лучи микроволновые идут, чтобы четко на уровне у нас стоял наш кинетический песок. Ну что, приступаем? Да. Закрывай. Включим на пару минуток, да? Да, давай я. Давай на минутку. Давай. Все, отходи подальше, убегай. Папа будет наблюдать. Так. Немножко плохо видно через эту сеточку, но ничего. Сейчас откроем, минутку подождем. Откроем и посмотрим, что с ним будет. Отходи пока подальше. Я буду наблюдать. Ага, у нас режим неправильный стоит. У нас стоит надо высот максимальный. Отходи. Вот сейчас точно будет какая-то реакция. Отходи подальше. Я хочу смотреть. Так, что же будет? Засохнет он или расплавится? Кинетический песок, друзья, эксперимент. Что же с ним случится? Или ничего, может, с ним не произойдет? Или может вообще, как он был, так он и останется? Так, ждем. Где-то минута уже прошла, я думаю. Минутка прошла. Малая, тебе интересно? Интересно. Что же будет, да? Что же получится? Я хочу наблюдать. Что-то его не вижу. Может... О, он, кажется, загорается. Где он? Или мне кажется? Мне кажется. Тебе кажется. Что ты толкаешься? Толкается он. Мне кажется, что он загорается. Давай, вот выключаем, посмотрим. Отходи. Так, стоп. Стекло горячее? Нет, стекло не горячее. Так, ну как был, такую форму и держит. Ничего себе. А ну подожди. Так, ну дай папа первый. Ну же, может, горячий. Подожди, не суй пальцы. Ничего себе, ему вообще все по барабану. Ему по барабану. Он как был, так и остался. Он даже не нагрелся толком. Обалдеть. Вот это живучий песок. Мы его жарили в микроволновке на максимальной температуре. Только что. Минуты полторы хорошие. То есть любое блюдо уже бы было просто горячее. А он еле-еле теплый. Он даже вообще горячий не стал. Да? Да. Обалдеть. Вот такой вот кинетический песок. Ему микроволновка абсолютно не страшна. Так, друзья, эксперимент номер 2. У нас раскаленная сковородка. И на нее кидаем кинетический песок. Будем смотреть, какая будет реакция. Так, ложим. Смотрим. Что же будет в случае, если раскаленная сковородка... Давайте максимально я сейчас выставлю температурный режим. Будем смотреть, что же произойдет с кинетическим песком при очень большой температуре, когда сковородка раскаленная. Ждем.
Сейчас еще немножко разогреется сковородка. Давайте пока я поставлю на паузу и посмотрим через пару минут. Так, друзья, смотрите, идет какая уже тут вонь. Поднимается дичайшая. Сковородка, видно, раскалена. Очень сильно, да? Но кинетическому песку, по-моему, вообще по барабану. Давайте я его переверну на другую сторону. И посмотрим, что с ним хоть с другой стороны. Может, он как-то... Какая-то у него есть реакция на температуру такую большую. Ну что мы будем? Его сейчас... Так, ну что, я беру вилку. Обалдеть, ничего с ним не происходит. Он какой был, такой и остался. Обалдеть, Даша, смотри. Сковородка раскалена до 100 градусов как минимум. Кинетический песок лежит уже здесь минут 5 на раскаленной сковородке. Не лезь, сильно близко не лезь. А ему пофиг. Ему просто по барабану, смотрите, он даже не подгорает. Кто смотрел наше видео, где мы проводили эксперимент с пластилином, тоже точно так же его в микроволновку ложили на сковородку. Пластилин там в такую реакцию входил, он же вонял, кипел. С ним что только уже не происходило. То есть он сумасшедшие реакции давал пластилин. Воздушный пластилин у нас был на эксперименте, есть видео на канале. А здесь ему просто по барабану. Да что это за песок такой кинетический? Ну что, друзья, проведем последний эксперимент с кинетическим песком. Я сейчас буду лить в него кипяток с чайника и посмотрим, какая будет реакция. Это тот же песок, который я снял со сковородки. Видно, что он чуть-чуть такой поджаренный немножечко. Хотя остался абсолютно с теми же свойствами. Ну что, поехали. Так, растворяется, что ли? Ух ты, такая реакция интересная у него. Так, смотрим. Он весь на дне у нас. Что-то осталось плавать на поверхности, но по большей части он весь на дне. Что, давайте размешаем, посмотрим, он растворится полностью в кипятке или останется как песок все-таки. На дне лежит как камушками, если сверху вот это вот убрать на лед. Смотри, как каменистое дно лежит. Видишь? Вижу. Смотрите, друзья, не растворяется. Он не растворяется в кипятке. Я его мешаю, вода остается прозрачной. Обалдеть, я ее мешаю, смотрите, уже где-то полминуты, даже больше я мешаю. Вода остается абсолютно прозрачная. Так, друзья, ну что, заканчиваю наш эксперимент. Я слил полностью воду, Даша, смотри, слил полностью воду. И что у нас получилось? Получилось, что у нас обычный песок теперь. Ты видишь? Был кинетический песок. Посмотрим сейчас посмотрим. Был кинетический песок. А стал обычный песок такой рассыпной, рыхлый. То есть вся эластичность. Можно я потрогаю? Потрогай. Смотри, был кинетический, а стал как обычный песок, как на пляже, да? Да. Как под водой его сгибался. Как в море мы купаемся под водой. Такой же песочек, да? Да. Давайте посмотрим под камеру мое морское дно. О, Даша сделала тут уже тихонько, пока я делал свой эксперимент, она делала свой эксперимент. Молодец. И что это у тебя? Тут уже и ракушки плавают морские, да? Да. И рыбки. Да у тебя тут настоящий аквариум получился, да? Да. Даша сделала настоящий аквариум. Молодец.
Целую экспозицию такую Даша собрала, пока я там эксперимент проводил. Настоящий аквариум для рыбок с ракушками. Ну что, давай попрощаемся, экспериментатор. Всем пока! Всем пока, подписывайтесь на канал и ставьте. Лайки! Пока-пока. Пока!